А что, русский, вы продолжаете все еще верить в эту хижу мировую за кулису, в масонских кукловодов, которые правят планету и которые только и норовят, чтобы о то, как то России матушки навредить и думают, как бы ее похлеще все подъезды на Рязани поописывать, да? Вот если верите, то у вас проблемы. Вам стоит немедленно спуститься в бомбоубежище, и, именно вот в эти дни у хижа хыжа мирова за кулиса устраивает свой очереденный заговорческий шабаш «Бойтесь!». В Канаде открывается саммит G7. Приглашен и Владимир Зеленский. В Канаде сегодня открывается саммит группы 7 G7, ведущих индустриально развитых демократий мира. Лидеры США, Великобритании, Канады, Франции, Германии, Италии и Японии, а также представители ЕС встретятся на фоне продолжающейся войны России против Украины, резкого обострения конфликта между Израилем и Ираном, а также наметившихся разногласий между США и рядом других стран семерки, в частности по вопросу пошлин. Так а что тут G7, если там Зеленский, еще несколько первых осиб, уже Минимум. Все, як Трамп і хотів. А то у нього головна така була претензія до цього собрання, навіть не до головна глобальна проблема теперішнього моменту, що, говорить, що -то нас тут як -то, ну, маловато нас тут. Кото явно не вистачає. Ну, то, то ми зеленського вам туди в командировку і відправили. Вони його, случайно, шукали, ні? Или ми знову не вгадали? Трамп назвал огромной ошибкой исключение России из G8. Он считает, что если бы Россия оставалась в группе, конфликта на Украине не произошло бы. G7 раньше был G8, но бывший президент США Барак Обама и человек по имени экс-премьер Канады Джастин Трюдо не хотели видеть Россию в составе. Я считаю, это была ошибка, сказал Трамп перед началом встречи с премьером Канады Марком Карни. Ошибка – это допускать до власти людей, которые даже головой своей пользоваться не умеют. Зато лезут со своими любиобильными фантазиями в каждую шпаринку. Война в Украине как раз и стала причиной изгнания этой твоей Евы, Адамы, из все вашего райского сада. И эта война шла всю твою первую каденцию. И то, что ты ее там не замечал, это как раз и есть твоя ошибка. Так что если тебе там что-то не устраивает, может туда вообще не проезжать. А тем более, что твое присутствие превращает любую встречу в балаган. Саммит G7 проходит без единства по вопросу Украины. Страны группы 7 G7, несмотря на заявление о солидарности с Украиной, не смогут выступить на саммите в Канаде с согласованной позицией в ее поддержку. Об этом сообщает издание политика со ссылкой на европейских дипломатов. По словам источников, мало кто надеется на какие-либо скоординированные действия по усилению давления на Россию или конкретные меры поддержки Киева. Издание указывает, что ряд европейских лидеров и американских законодателей, включая сенаторов Линдси Грэма, республиканец, и Ричарда Блюменталя, демократ, выступает выступают за снижение потолка цен на российскую нефть до 45 долларов за баррель. Однако, по данным политика, президент США Дональд Трамп в этом не заинтересован. А я вообще удивляюсь, как его туда пустили. После того, все, что оно нагомнякало в сторону Канады, он там персоной награда должен быть. А тем более смысл его присутствия. Что они там делают? Мы ходить только всем по поводу своего любимого Путина нитим, и все. Смысл в таком составе мировую за кулису собирать, чтобы шел. Что? Зеленский зачем туда лететь? Украина на G7 намерена обсуждать вопросы использования замороженных активов РФ, санкции и ограничения цен на нефть Зеленский. Ну по санкциям ты уже порешали, а будем слишком назойливыми, то сами же их сейчас и получим. Давайте лучше про замороженные активы поговорим. Микроволновку можно уже в режим разморозки ставить или нема смысла ее даже в розетку включать? G7 не примет новых решений по замороженным российским активам, заявил Мерц. Тема с этими так называемыми замороженными активами играла роль на предыдущем саммите G7. По этому поводу было заявление. Дальше этого в этот раз не пойдет, сказал политик, отмечая на вопросы журналистов перед началом первого дня саммита. При этом участники саммита обсудят конфликт на Украине и вопрос введения новых санкций против России, добавил Мерц. Он призвал президента США Дональда Трампа присоединиться к новым санкциям, отметив, что пока с американской стороны действуют только санкции, введенные администраторами. Джо Байдена. Так может есть смысл самого Байдена туда и пригласить? На результат это, поверьте, мне никак не повлияет. Ну, он хотя бы за Путина не будет ходить мазу тянуть. Нам это а хуже не будет, поверьте. Переговоры вместо оружия. США фактически прекращают военную помощь Украине. За Телеграф. Вашингтон фактически прекращает военную помощь Украине. Во время слушаний по оборонному бюджету США в Конгрессе на этой неделе министр обороны Пит Хексет заявил, что команда Трампа имеет принципиально иной взгляд на войну в Украине, чем предыдущая администрация. По его мнению, урегулирование путем переговоров отвечает интересам обеих сторон и интересам США. Переговоры прошу. Как можно переговариваться с тем, Хто з тобою і взагалі ні з ким не хоче ні про що переговарюватися. Ілі ми термін переговори, може, як то неправильно розуміємо. Просвітіть нас. Мене один знайомий недавно Ашарашив буквально інформацією про те, що США це якась сторона умних людей. Який ж це довго ржав, але ну, я согласен взяти себе в руки, научити нас, американці, як треба вести переговори з Росією. Сорі. <кх> США отменили очередной раунд переговоров с Россией МИД РФ. Представитель МИД РФ Мария Захарова заявила, что Вашингтон отменил очередной раунд консультаций по устранению раздражителей в двусторонних дипломатических отношениях. А с нас требуют переговоров. Еще и давят таки на нас, вместо того, чтобы хоть чуть-чуть придавать тех, с кем они сами разговаривать не умеют. А с вами можно про что-то поговорить? Ну хоть про что -то. А то а же беда. ну вот такие ну, пляму на глобусе ваша страна занимает, а толку с вас, ну, чуть один вред. Сами G7. Зеленский намерен обсудить с Трампом покупку оружия. Президент Украины Владимир Зеленский заявил, что намерен обсудить с американским лидером Дональдом Трампом новые закупки вооружения. Ну, это смотря во что вы, Владимир Александрович, там будете одеть. Если ваш лук американских продавцов опять не устроит, то они, скорее всего, оружие Путину бесплатно подарят, чем нам продадут. Но ты, ты вы не спешите ты переодеваться чудо уже куда-то там сдриснуло с Канады. Примазываться до чужих побед. И делать вид, что оно там, бачите, чем-то занято. Ну и... Я не знаю, может оно и хорошо даже. Может нам это оружие лучше даже через посредников, как то, куповать Не акцентировать внимание на том, что это оружие для нас. Украина получит от Британии 2,3 миллиарда долларов на дополнительную закупку оружия. Ранее в июне Великобритания объявила о рекордной помощи в поставках дронов. Речь идет о 350 миллионах фунтов, 472,5 миллиона долларов, что позволит передать Украине 100 тысяч беспилотников в этом году. Великобритания в рамках новой оборонной стратегии продолжит ежегодно направлять на военную помощь Киеву 3 миллиарда фунтов стерлингов, 4 миллиарда долларов. Ну, это все равно не перекрыет ту дырку, которую оставили нам путинолюбные американцы и, может, потому действительно есть смысл время от времени цей G7 и даже уже G6 собирать, чтобы они так подивились одне на одного и сказали, да, может, действительно в Украине надо чем-то так реально помогать, ну, потому что тут клиника. Писториус обещает увеличить военную помощь Украине на 1,9 миллиарда евро. Министр обороны Германии Борис Писториус заявил, что немецкая сторона предоставит Украине дополнительную военную помощь на сумму 1,9 миллиарда евро. Если такое решение будет принято, немецкая военная помощь Украине в 2025 году вырастет до рекордной суммы – около 9 миллиардов евро. Ну а так потроху все, что мы не добираем там, мы будем так по чуть-чуть перехватывать у других более ответственных, более вменяемых мировых игроков. И это при том, что внутреннее производство мы тоже каким-то образом даже в состоянии войны умудряемся наращивать. Так а мировая закулиса, что получается, она еще не померла? Может, она просто адрес поменяла? А мы ходим по привычке заглядываем в этот старый пустой почтовый ящик. Евросоюз стал лидером по помощи Украине. Сколько денег направили страны? Евросоюз за период март-апрель впервые с начала конфликта между РФ и Украиной предоставил Киеву больше военной помощи, чем Соединенные Штаты. Эта информация следует из анализа Институт мировой экономики в Киле, занимающийся сбором данных о поддержке ВСУ. Исследователи отмечают, что за два весенних месяца ЕС значительно увеличил помощь Украине, выделив 10,4 миллиарда евро на военные нужды и 9,8 миллиардов на гуманитарные и финансовые цели. Это рекордная сумма за такой короткий период с начала конфликта, благодаря чему Европа обошла США и стала главным финансовым донором Киева. Институт отмечает, что наращивание поддержки незалежной в Европе распределяется неравномерно. Основную роль играют страны Северной Европы, увеличившая помощь на 5,8 миллиардов евро с начала года. Британия выделила 4,5 миллиарда евро, Франция 2,2 миллиарда, а Институт ЕС 12,2 миллиарда. В то же время Германия сократила выплаты и предоставила лишь 650 миллионов евро. Ну, то мы по привычке ходим Трампу урота за даже не замечаю, что там тупо насрано. И наши реальные друзья и партнеры совсем другие. И они в вот той непонятной жизни, они туда даже не просятся, им туда не надо. И помогают они нам. Не так, как Америка. Ну, а бы было, и вот то, все, что там на складе завалялось, либо берете, либо нет. А пытаются закрыть наши реальные потребности. Так что надо приучить себя уже как-то до мысли, с надеждой дивиться в пустоту. На Америке, в конце концов, свет клином не сошелся. Нынешняя Америка, она скорее даже адвокатами Путина выступает. А нам нужны прокуроры. Прокуроры нужны, которые способны обеспечить полноту и аргументированную судового процесса. А приговор мы потом уже сами приведем в исполнение. Какие там апелляции, кто и кому при этом не подавал.